Здравствуйте. На «Эхе Москвы» в Уфе программа «История башкирских родов». У микрофона Руслан Валиев. В гостях нашей студии традиционно Салават Хамидуллин, руководитель автономной некоммерческой организации «Шежере». Здравствуйте, Салават. Здравствуйте. Сегодня мы продолжим наш цикл передач, посвященных башкирским восстаниям, и мы вплотную подошли к крестьянской войне Емельяна Пугачева, в которой башкирский народ под предводительством Салавата Юлаева принял активное участие. Я предлагаю начать с предпосылок самой крестьянской войны и с того, как она развивалась. Определение «крестьянская война» возникло в советской историографии. В 20-х годах Покровский, который писал о Пугачевщине, он вообще там называл революцией, крестьянской революцией, и там пугачевские отряды, он прям называется там наступление там революционных войск. Квалификация этого явления, она менялась. Допустим, в дореволюционной историографии там по-другому. Просто, мятеж. До этого вообще там воровство, воровской мятеж. Сам Пугачев — это самозванец. Ну и все вот в таком духе. Негативная коннотация. Отношение к этому явлению менялось. Сейчас, допустим, наш историк, ведущий салаватовед, так скажем, Инга Михайловна Гвоздикова, она Пугачевщину уже называла как восстание служилых классов, то есть уже не крестьянская война. Вроде в основе казаки вообще были. Да, но в том-то и дело, движущей силой все-таки не было крестьянства. Движение как раз во главе с застрельщиками, идеологами, как раз вот были служилые классы. Яицкие казаки, во-первых, во-вторых, башкиры. А крестьянские массы, которые они сумели мобилизовать, как бы это цинично не звучало, это все-таки было пушечное мясо. То есть идея была такова, чтобы вот всю эту массу огромную раскачать, оседлать и въехать в ворота Кремля. Идеи Емельяна Пугачева. Что касается причин, в общем-то, они известны. Говорят, что вот крепостное право, крепостное иго в России, но это, да, действительно так. Наверное, Россия было единственное государство европейское, где людей, как животных, я не знаю, как вещь, могли привезти, продать это. В США было рабство, рабство, мы понимаем, да, это были африканские рабы, которые белые люди за людей-то не считали, да, а здесь, в общем-то, единственная страна, где собственный народ на 90% находился в рабстве. Для того, чтобы возмущаться против этой системы, у крестьян тоже должно было быть какое-то самосознание, да, то есть они должны были сами понимать унизительность своего положения. Насколько они это понимали, насколько они осознавали, наверное... Сомнительно это, да? Нет, не то, что сомнительно, они, естественно, народ же никогда не бывает единым, наиболее сознательно это понимали. Какая-то, наверное, масса относилась к этому вообще просто индифферентно, такова судьба, так, Бог велел, да. Ярко выразил вот эту точку зрения антикрепостническую симбирский купец Иван Грязнов. Он потом стал в Пугачевщине одним из полковников Емельяна Пугачева. Вот он написал: «Господь наш Иисус Христос желает и произвести соизволяет своим святым промыслом Россию от ига. Всему свету известно, сколь во изнурение приведена Россия. От кого же, вам самим небезызвестно. Дворянство обладает крестьянами, но хотя в законе Божьем и написано, чтобы они крестьян содержали как детей, но они не только за работника, но хуже почитали собак своих, которыми гонялись за зайцами. Компанейщики завели премножество заводов, и так крестьян работаю удручили, что и в ссылках того никогда не бывало. Дворяне привыкли всею Россию ворочать, как скотом, но еще и хуже почитает собак, а притом без малых жить не привыкли». Вот представляете, да, насколько человек этот был сознательным и понимал. Что касается казаков, почему казаки все-таки застрельщиками были казаки? Яицкие тоже видели, что государство наступает на окраины, уже Дон полностью покорился, вошел, можно сказать, в систему Российской империи. Власти урезали вольности казачества. Вольности, именно казачество. А яицкие казаки, уральские казаки потом уже назывались, это уже последний островок вольности, у них были свои выбранные атаманы, потом они были старообрядцы, все староверы, жили вот такой своей тихой жизнью, и тут государство уже идет, уже ведь и Казахстан фактически вошел в состав Российской империи, и что удивительно, почему предводителем восстания стал донской казак, который пришел на Яик, скрывался там, вот, видимо, остатки вот таких, мятежных элементов на Дону оставались, причем Емельян Пугачев был же из столицы Зимовейской, откуда был и сам Степан Разин, то есть они из одной деревни. И вот он был на войне, потом в бега ударился. И вот, скрываясь на Дону, вот эту атмосферу недовольства впитывал. И как бунт-то сделать? Ведь весь опыт показывал, что предыдущее Яицкое восстание 1771, буквально там год назад, плачевно, в общем-то, закончилось. Причем против яицких казаков активно использовали башкирские отряды. И он понял, что если башкиры отдельно поднимут восстание, сразу их задавят. Если яицкие казаки поднимут отдельное восстание, тоже задавят. И нужна была какая-то одна, объединяющая идея. На Яйке как раз в то время дух мятежа он витал. Пугачев решил
дай-ка я вот назовусь именем умершего. Официально было объявлено, что он умер, но в народе-то везде слух ходил, что ничего, он не умер. А в Петербурге все знали, что он не умер, что его убила Екатерина II, там в результате переворота. Скажем, призрак убитого императора Петра III, он, в общем-то, витал везде в России. До Пугачева 6 человек в разное время появлялись и называли себя Петром III. Причем это было среди крестьянства. Ну вот объявили себя, ну и что? Тут же, значит, какой-то крестьянин пошел, доложил куда надо. Вот этого самозванца взяли. Гениальность Пугачева было, что он решил не на крестьян, а вот именно на те служилые классы, которые были недовольны, слои, которые могли организоваться в короткие сроки и выступить как вооруженные силы. Ну вот он себя объявил. А что же башкир туда толкнул? И знали ли они, кто такой Пугачев, что он за человек? В результате горно-заводской колонизации, вот весь Южный Урал, возникли там огромные компании Строгановых, Демидовых, Твердышевых, Шуваловых, Масаловых, Осокиных. Территории ушли под них. Вот, допустим, к концу 18 века только к заводчикам ушло 57 тысяч квадратных километров башкирской земли. Да, я не знаю, это Венгрия. Понимаете, да? Вот о таких территориях идет. А для чего эти территории нужны были заводчанам, получается? Заводы строить. К заводу же отводилась огромная территория. Это же на древесном угле. Даже сам Салават Юлаев, его и отца оттолкнул в бунт. Вот на земле их волости Кудейской, допустим, Симский завод был основан. Там Юрюзань, Усть-Катав и так далее. Вот эти заводы были. Недовольство зрело. И, как говорил сотник Балакатайской волости Упак Абзанов, то есть это к вопросу о том, знали ли они, кто перед ним. Ну, естественно, они знали. Они же были не темные люди. Допустим, Юлая знали перед восстанием, только что вернулся из польского похода, да, то есть 2 года они там в Польше воевали. То есть они видели генералов, то есть могли соизмерять. С королями встречались при последней шведской кампании с Густавом. Башкиры там устраивали ему там джигитовку. То есть они могли отличить казака от царя или короля. А Упак Абзанов на допросе потом показывал, зная, что Пугачев излейших разбойник, башкирские старшины повиновались ему единственно, льстясь лестным его обещанием, что он может возвратить в здешних местах заселившую землю, и что господ никого не будет, и всякий сделается самовластным. И вот восстание на Дону началось, ожидаемо правительство отдало приказ, был сформирован 5000-ный экспедиционный башкирский корпус, который должен подавить это восстание казаков. Кто обеспечил переход башкирского войска на сторону Пугачева, прославился этим Кинзи Арсланов. Очень влиятельный был человек, у него было звание абыз, поскольку тогда духовного управления еще не было, и формально вот этих структур мусульманского управления не было, и вот были абызы. Абыз — это испорченное слово хафиз. Хафиз — это тот, кто знает наизусть Коран. Священнослужители, не обязательно мулла, а вот как бы религиозный авторитет, так скажем. И вот этот Кинзи Абыз, старшина Бушман Кипчакской волости, встречается 2 отряда, и вот нужно было узаконить переход башкирского народа к истинному государю. И вот под Оренбургом приходят посланцы Пугачева с предложением перейти. И вот Кинзя Арсланов говорит, и вся их башкирская орда, будя он, то есть Пугачев, пошлет к ним свой указ, преклониться к нему. То есть им нужен был документ. То есть неважно, он там законный царь, незаконный, вот им манифест какой-то нужен. Ну, Пугачев отправил указ, и вот встречаются они. Причем встреча такая прилюдно происходит. Вот стоит Пугачев, вот стоит Кинзя Арсланов. Пугачев-то уже, так скажем, вошел в роль царя, так соответственно, а эти еще не знают, как себя вести. И тут Пугачев ему начинает помогать. А что, Кинзей, узнаешь ли ты меня? Пугачев говорит. Кинзя промолчал, не зная, как ответить. Тогда Пугачев добавил. Помнишь ли ты, как я тебе в таком-то году подарил кармазину на кафтан? Будь у тебя лоскуток из того сукна цел, так я его узнаю. После этого Кинзя ответил. Так, Ваше Величество, теперь я помню, признаю тебя. По тому, как Кинзя Арсланов, в общем-то, вошел в роль. Да, и понятно, что он, в общем-то, относительно его происхождения истинного Пугачева он нисколько не сомневался. Возникло вот такое огромное казачье государство. Пугачевщина – самый крупнейший бунт в истории России. Все стало создаваться по казачьим образцам. Вот атаман, создается там военная коллегия. Он царь, он рассылает везде своих, приходят к нему люди, старшины и так далее, и так далее. Он выдает указы, и каждый, кто наберет, сумеет мобилизовать полк конный, да, тот становится полковником. И в итоге вот у него в ставке побывали практически все башкирские старшины. План у Пугачева был такой: осадить Оренбург, постараться взять, потом идти к Уфе, от Уфы к Казани и потом на Москву. Ну, поскольку здесь было много городов, вот он к ним отправляет своих эмиссаров. То есть какая-то группа эмиссаров поехала к Челябинску. Вот, допустим, тот же атаман Грязнов, вокруг которого сразу собрались отряды зауральских башкир, аргаяшских. Другая группа башкирских старшин пошла от Оренбурга на север, осадила Стерлитамак, Стерлитамакскую пристань. Это был Каранай Муратов, сотник Бурзянской волости, и Каскын Самаров, сотник Тамьянской волости.
после некоторого сопротивления Стерлитамак пал. Отряд, который его охранял, был арестован, захвачен. Дальше пошли, они захватили Богоявленский завод, это сейчас поселок Красносольский. В конце ноября осадили Уфу. Так складывается Уфимский повстанческий лагерь. А Салават Юлаев был отправлен на север, к себе на родину, сколотил полк. У него было задание захватить Красноуфимскую крепость и захватить город Кунгур. Конец 1773 года. 73 года. Да. И каков масштаб? Какое количество людей, жителей тогдашней Башкирии, было охвачено? В общем-то, мы можем судить по тому, сколько старшин участвовало. А участвовало где-то 90%. Почему Пушкин потом писал в истории Пугачева, что, говорит, более всего удивительное, что башкирцы были возмущены своими же старшинами. Должно быть наоборот же. Где же ваши классовые интересы? Вы же фактически дворяне, вы же должны были за дворян. То есть это все равно, чтобы в России дворяне там возмутили своих крепостных крестьян, вооружились и пошли против царя воевать. То есть все наоборот. Вот что его удивило. 90% старшин участвовал. То есть мы можем сказать, что 90% башкирского народа было на стороне восстания. Гвоздикова, она же подсчитала. Народ-то народом, а сколько воинов пошло воевать? Вот другой вопрос, да? В войске Пугачева воевало 50 тысяч башкир. 5 тысяч яицких казаков, 2 где-то тысячи мишарей, служилый класс. 5 тысяч тоже где-то оренбургских казаков, в то время уже не только уральское яицкое войско, а уже оренбургское было. Вот служилый класс. Ну и где-то там 20 тысяч там крестьян там и так далее. Но надо понимать, что пугачевские войска, они подразделялись на разные отряды. Вот было главное войско Пугачева, которое находилось непосредственно с Пугачевым. А еще были вот повстанческие районы, где свои, так сказать, штабы, свои войска, и вот они там воевали фактически автономно от главного войска. Почему у нас вот, когда читаешь некоторые книги по истории пугачевщины, российских историков, они, как правило, описывают только движение вот главной армии Пугачева, но это же только одна из линий, а там ведь было огромное количество линий, локальных движений в разных местах. Абсолютно не описывается там, как происходило движение под Уфой, там, как под Челябинском, как под Курганом. Вот здесь интересно, а что Пугачев обещал башкирам? Вот он конкретно ничего не говорил. Как писал один историк, гениальность Пугачева, он каждой категории населения своя программа. Там, староверам бороду и крест, казакам вольный яек, башкирцам будьте вольны, как степные звери. То есть, понимай, как хочешь. Наверное, башкиры думали, что вот все, Пугачев разрешает им на корню снести вот эти горные заводы, отобрать всю землю, которая у них была взята, да. Но до определенного момента Пугачев запрещал им вот эти горные заводы уничтожать, покуда они были базой восстания. Оттуда же шли поставки артиллерии, пороха и так далее от тех же заводских людей. И вот он сумел всю эту огромную разношерстную массу вот, под общий знаменатель подвести, создать вот это казачье государство во главе с казачьим царем. Все население было разбито на десятки, сотни, тысячи. Это башкирское население? Да, естественно, вот там десятники были, пятидесятники. А и вот эта структура потом управления насколько воспринималась башкирами? Они же не привыкли вот к этой системе управления. Фактически ведь они до этого, уже с 50-х годов, хоть башкирское войско казачье еще не было учреждено, но фактически оно уже существовало. Привыкли к этому, к этой казачьей организации. Собрал полк, вот полковник. Под полковником там несколько сотников, так ведь, и так далее, и так далее. А вот в период этого восстания что с налогами, да? То есть перестали платить? Нет. Причем армия, она была настолько хорошо вооружена, там не то что налоги, там налогов и не нужно было с людей. Наоборот, Пугачев жалование платил. А вот все, что захватывали пугачевцы, все вот это добро не грабилось, как там вот описывают, что там какой-то банальный грабеж. Нет, за это, кстати, полагалось наказание. Естественно, там кто-то приворовывал, но это не было, вот как говорят, что Пугачев сказал, все, грабьте. Нет. Очередная, так скажем, пропаганда, направленная на то, чтобы опорочить вот это движение, ничего подобного не было. Сдавать все в государеву казну, откуда и всем полковникам, всем чинам выплачивалась зарплата. То есть все получали жалование. Для того времени это была очень организованная система, государством Пугачева даже можно ее назвать. Именно поэтому пугачевцы сумели чуть ли не там 1,5 года сопротивляться и воевать с сильнейшей армией мира по тому времени Европы. А Европа тогда это и есть весь мир. Если посмотреть, русская армия, она нанесла поражение туркам, Пруссия была разбита, а Пруссия на тот момент самая сильная армия Европы была. Какие можно отметить основные столкновения боевые вот в первый год восстания в 1773 году между восставшими и правительственными войсками? Когда был осажден Оренбург, правительство узнало об этом, и вот была отправлена первая карательная экспедиция генерала Карра
Василий Карр, немецкий генерал, вот под деревней Юзеевой, это была вот Новомосковская дорога между Оренбургом и Казанью, западная часть Оренбургской области, вот там состоялось сражение 9 ноября. Генерал Карр был разбит, атаковал сводный казачий и башкирский отряд под командованием Чики Зарубина и яицкого казака башкирского происхождения Идракея Баймакова. Царские войска были застигнуты врасплох. 9 ноября уже снегом все завалило, там зима рано началась. И вот весь этот отряд ехал на санях, цепочку выстроены, они просто не успели собраться, были атакованы и фактически сдались. Башкирский отряд под командованием князя Уракова, который шел на соединение с генералом Каром, в полном составе перешел на сторону Пугачева, и как раз вот в этом отряде со своей сотней кудейцев находился еще никому неизвестный Салават Юлаев. Вот это первое сражение считается разгром, но хотя правительственные войска не сумели в полной мере оказать сопротивление. И в 1973 году столкновение это было, вот, по сути, единственное. Зачем? Не единственное. Я же говорю, если будем рассматривать боевые действия главной армии Пугачева, вот здесь, да, столкновение с генералом Каром, а если мы будем рассматривать те сражения, которые происходили в локальных повстанческих центрах, свои были сражения. Ну и еще, если не считать, что вот вся это была Яицкая пограничная линия, войсками Пугачева захвачена, там ведь тоже были бои, захваты разных крепостей, были гарнизоны, которые оказывали сопротивление, которые не очень-то оказывали, тоже были убиты офицеры, повешенные дворяне и так далее. Более подробно о том, как происходили столкновения в ходе первого года крестьянской войны Пугачева на территории Башкирии, мы поговорим в следующей программе. Я напомню, что в эфире была программа «История башкирских родов». У нас в гостях был Салават Хамидуллин, руководитель автономной некоммерческой организации ШЖР. У микрофона работал Руслан Валиев. И до новых встреч. До свидания.